встретил Лежана, собака, зовут Лежан. Она любит, когда ей пузо чешется, она сразу так, опа, переворачиваешься. Только ты не пузо, ты ему бок чешешь, что ты делаешь? О, кайфует, дай лапу. Дай лапу. Вы видите, какая послушная собака лапу дает. Лежан наш собака. Надо выбить с него эту пыль. Все, и он заклинил в таком положении. Давайте я его со всех сторон вам покажу. Но это уже неприличная его часть, так что... Что он думает о моем канале, а?